Удивительность, да. Я сегодня, наверное, буду лиричным. В прошлый раз мне очень понравилось читать стихи про любовь. Вот я, наверное, тоже сегодня прочитаю что-то про любовь и что-то про морковь. Ну, то есть просто, в принципе, про жизнь, да? Я увидел тебя на рассвете. Ты сидела на первом сидении, в чутком, нежном, предутреннем свете, как спокойное жизневидение. Ты сидела на первом сидении, и в глазах твоих пряталось утро, без какого-то злого волнения, без тоски и без всяких как будто. Красота твоя — символ движения, красота твоя прячется в лете, каждый ждет своего возрождения, словно парус стремительный ветер. Я увидел тебя на рассвете, в объективе распахнутых глаз. Я увидел тебя на рассвете, как загадочный, дивный рассказ. Давайте просто тихо говорить, и шумно, но пронзительно молчать, и сердце станет просто так любить, украдкой душу уложив в кровать. Не надо лишних слов, ведь тишина острее всех прелюдий языка. На берег рьяно упадет волна, заточенную шашкой казака. Кругом тоска, вселенская тоска. И разум ищет в попыхах во тьме любовь, что словно шелк свежа, легка. Любовь, что силы даст тебе и мне. В огне сгорают сумерки эпох, и каждый вздох во тьме обычный вздох. Я странный, эфемерный человек, в котором спит простой и светлый Бог. Храните Бога в себе. Спасибо вам. Привет! Так как день поэзии, день литературы, что мы отмечаем сегодня? День поэзии. Стихи о стихах и о тех, кто их пишет. Еще немного о тех, кто пишет прозу. И еще немного о тех, кто работает в СМИ. Текст примерно 2006 года. Мой. Гусары пиара. В этом письменном веке свищут плетки и стеки. В целлюлозно-бумажных полях, степях гунны, римляне, греки, легкой конницы реки оставляют следы в торопях. Четко клетки и строки, быстро, в сжатые сроки, натоптали и дальше ушли. Здесь останутся токи, их подхватят сороки, глазки-нолики, души-нули. Эй, гусары пиара, я не вижу пожара в целлюлозно-белесой стране. Что вы ржете, гусары? Потушите сигары и топите друг друга в дерьме. Всем привет. Ну, давайте уж начнем вечер имени Константина Хабазни. Ну, потому что, да, либо свои, либо Костины. Да, как бы... День поэзии недавно был, с чем я вас и поздравляю всех причастных, пишущих, читающих, слушающих и вообще неравнодушных к поэзии. Давайте поаплодируем сами себе. Я прочту стихотворение, которое мне очень нравится. Это «Старая Костина». Извините. Волнуюсь немного. Просто Костя такой человек, который своим слогом реально может завести не только человека, но и машину. Я научил бульдозер говорить. Он зарычал, он ветер в феврале, он тигр на неприкаянной земле, где холод брат двоюродной жары. Я научил бульдозер восклицать без мыслей, без восторгов, без эмоций. Он тут, он щит, он плавится, он стронций в ладони неимущего купца. Бульдозер научился говорить, прекрасный город выстроят другие, а мы стоим босые и нагие, не отличая лампы от зари. Я научился
научил машину понимать. До ныне смысл был неуловим, но почему-то голосом моим, и почему-то в нем мои слова. Бормочет металлический старик рывками фраз, слогов, частями речи, на струнах незатейливых наречий, где шепот гласных переходит в рык. Я смог оскал железный разомкнуть, он роет землю, он бронится матом, он сделает руины свежим садом, а может быть наоборот, отнюдь. Я научил машину голосить, узнать себя, выкидывать пожитки, бросать людей, но признавать ошибки и серебро менять на керосин. Я научил бульдозер говорить за просто так, без умысла, без цели, хотя и знал, что проржавеют цепи, хотя и знал, что двигатель сгорит. Я знал, что где-то там, за гранью правды, где ночи пустота, потерты дымом, и потому усилия сравнимы. Он отдыхал от трассы на заправке, он чувствовал, как двигался подшипник, как бился слог неразрешимым эхом, и речь текла свободно, без помехи. Летели камни с неба на обшивку, по адресу в лицо, в кабину, лично за утренней, по списанным усопшим. Мелькали сваи рукотворных сопок и буквы на штампованных табличках. Я научил бульдозер говорить, так учат новорожденных с пеленок, стирая грязь с коленей раскаленных. Он звуки превращает в алфавит. Спасибо. О любви к району. К моему любимому району, где я уже живу более 15 лет, Балт-район. Прибалтийский шум, волны и туман, все нам нипочем. Часть родной земли вспоминаем мы, наш родной район. Много говорят за его спиной, скучен, мол, и сер, но мы в нем живем, и мы в нем поем. К черту беспредел. Это Балт-район, это Балт-район, это Балт-район. Холод и бетон, в подворотне стон, это Балт-район. Поутру в тиши колокольный звон, я в него влюблен. Ведь мы в нем живем, и мы в нем умрем, это Балт-район. Новые дома, как грибы, растут, не узнать район. И уже с утра стройка под окном, мой тревожит сон. Дальше ты живи. Жителей корми, крепни и расти. Ну а коль попал ты сюда, братан, то уж не грусти. Это Балт-район, это Балт-район, это Балт-район. Холод и бетон, в подворотне стон, это Балт-район. Поутру в тиши колокольный звон, я в него влюблен. Ведь мы в нем умрем, и мы в нем живем, это Балт-район. Спасибо. Это нечто из старого переписанного. Милая, не слушай, и о вранье режет уши. Ты этот сладкий манящий голос услышишь даже в тиши. Навстречу не спеши, не смеши. Не надо тешить глаз надежды, не надо быть невеждой. Не надо быть потехой или помехой. Не надо быть в одежде, не надо быть прежде. Кушайте, ешьте! Ты не порука, ты не сука, не алкоголик, не трудоголик, не математик, не флегматик, не маразматик, не пневматик, не Владик. Тебя так зовут? Не мамин домашний романтик, не скука, совсем не сука. У меня один из любимых моих поэтов, Эрнесто Заткнитесь. Не знаю, слышал о нем тоже. Шинель. К сожалению, я люблю тебя сильней. Но в твоих глазах не числится восторга. Ты привыкла к электричеству речей, но в проводах не слышишь вдохновений тока. С меня любовь снимает, как шинель, руки дач твоих, работ, командировок. Тишина онлайн дается все трудней. И живу я не менее неловок. Люди ходят на работу не туда, но стремятся вглубь рождественских комедий. Вдохновение пакуют в провода и стараются не говорить о смерти. Каждым окнам снится только иней дней. Или разговоров рой натопленной гостиной. С меня любовь снимает, как шинель с перебежчика снимали ночью длинной. Не поняв, как мне она в плечах, в мечтах
За шинелю ты хватаясь по быхах, и уже пустой рукав к асфальту льдистому все ближе, а люди в хмурых худи разовых интрижек ухмыляются и чат мимо. Я недвижим, все закончилось. Квадрат площади наг, будто не было шинели-то. Так, буди вельтинели, ветров вертиго, напридумывать любовь. Любой мостак, но шинели впору быть необходимо, а любовь твоя мала мне. Оттого в ней замерз бы понапрасну. Наизнанку в октябре этот крупнолистовой я одену одиночество-водолазку. Спасибо большое. А, вообще тут все что-то умное такое говорили перед началом чтения. У меня вот есть история. Я всегда, когда какой-нибудь текст пишу, я его обязательно сначала посылаю маме или бабушке, чтобы побольше, так сказать, подмазать свое самолюбие и отправить это тем людям, которые точно не будут меня критиковать. А, так вот, я отправила этот стих бабуле, и буквально через 5 минут она мне перезванивает. «Валера, с тобой все в порядке, почему ты хочешь покончить свою жизнь суицидом?» И следующие 10 минут я пытаюсь ей объяснить, что депрессия и философия — это, ну, несколько разные вещи. Вот, я очень постараюсь не забыть текст, вот, ну, я постараюсь, но не 100%. Вот, страстное желание жить, другая гиря Фемиды, стремление умереть. На одном конце стола снеть, на другом кровавая сечь. Обернуть бы время, обернуть бы вспять, но разум и пола, они спят, спят, а она ведет, ведет счет, кого ждет сырая кровать, а кому посчастливится гнет. Дальше влачить, пока гудит струною, пульсирует тонкая нить. Тугалая, тугая, влажная, томная, алая, даже непристойная, гудение вопль на миг напомнит. И смех, дробящий счастье, вперемешку с солью. Погоди, погоди. Я никак не вспомню, что такое было. Да, да, скажи мне, поцелованный болью, как быть, если любовница твоя беда? Как быть, если сгорбленный ты пророк и ракочешь на улицах странные речи, а срок твой, как крюк, все сильнее ломает плечи, спину? Дурак, наверное, лишь остынет, если плюнуть на фитилек. Смотри, вот пиджак, он висит в темноте, переживает, сам себя бесконечно переживает, мучается, думает о судьбе, как о ветре злом, который парусник гонит по колее, посыпанный дерьмом, золой. Где смирение, там застой, чечетка костлявых пальцев, обесцененный мороз. И зной, только и слышно, как гундосят пяльцы, наматывают круг, круг. Вот ты и кончился, друг. Вот и отмучилась песня тревог. Хотя первая нота была приют истинной беззаботности и беспечности. Как солнечный луч, теряясь в пшенице, шепчет тебе о вечности головками колосков. Щурюсь, улыблюсь. В горсти сжимаю остатки слов. Наследие жить, старание, вести ее без сколов и без углов. Оскалить улыбку сквозь щель боев. Лучше покорного умирания. Спасибо. Спасибо. Ой, нас сегодня немного, отлично. Всем, всем, всем здрасте. Я просто хочу напомнить, что я не только про шоу и феерию какую-то неадекватную, но еще и про смерть, негативы и вот эту всю ненависть ко всему, что у вас, в том числе, кстати. Отточены формы, утрачена совесть, краску черную капают слезы, стены мольберт мой, стоны мой эмбиент, индифферентно, кто предал, кто предан мне, путь одиночка, отточен.
точки до точки, из комнаты в кому, от жизни до кочки. Считаются нормой, сыгравшие в ящик, игравшим вживую останется спятить. Дошедших до ручки чернила не пишут, в форме всклокоченной слюною прыжить, в надежде на лучшее, яму и почести молить о Фемиде. Уж на панихиде не поздно ли, труп неопознанный, будто живой будет слепо идти. Сценарий прописан, будь на живой, бунт на живое, адский бэт-трип тебя поработит. Папа бандит, потому ты и мертвый, маман секретутка. Жил в нищете и умрешь в нищете. Я хочу почитать стихи. Был такой поэт в 15 году. Тетон называется. Это биты. Стихи подбиты, ну, там песни, но слова мне еще понравились, и я решил как стихотворение почитать некоторые его произведения. Маленький бог, вырвись от своих оков зов. Внутри давно живет и ждет, что услышишь голос и поймешь. На вопрос ответ найдешь. Прежним больше не заснешь. Нужно быть, а не казаться. На вершину подниматься никогда нельзя сдаваться. Если обняла темнота, в темноте есть точка света, не слушай ничьих советов. Все, что нужно знать внутри, выпусти и отпусти, это ты. Ты маленький бог захотел и создал, маленький мир, что жизнью прозван. Пусть другим не в удел, важно ты-то хотел. Среди горбатых стройность считается уродством, назовешь сумасшедшим. Я назову обреченным, а может лучше стать немым, чтобы не рассказывать слепым. Тому, кто никуда не плывет, не бывает попутного ветра, и без вопросов не будет ответа. Твоя жизнь, твоя кинолента, фантазия ставит рамки сюжета. Я маленький бог, захотел и создал свой маленький мир, что жизнью прозван, пусть другим не удел. Важно, как я хотел. Мчимся по жизни, сжигая мосты, мы в вечном поиске мечты, из прошлых сделав цели, мой смысл в достижении. Дороги разные туда, у всех своя. Остальные вверх, вниз, в никуда. Твоя история, сюжет за тобой. Прыгну с разбегу в бой, а самый тяжелый самим собой. Если не драться, тогда не побеждать. Если не падать, значит не летать. Слабых не буду осуждать. О них не будут вспоминать, только слабым со слабым интересно играть. Бывает день дороже года, а чей-то год не стоит и дня. Такой стиль жизни, мы не победили мысли. Мир давно сошел с ума, но мои паруса не сбились с курса. Остальные не ловят ветра, смотрю на стрелку компаса. Мне не нужно к северу, мой показатель, чего я хочу. Умереть боится тот, кто боится жить, кто боится боли, боится любить. А бить тот, кому не победить. Упасть, кто боится встать. Играть, кто боится рисковать. Подчиняется тот, кто боится сам решать. Лично я боюсь существовать, покидая это тело, понимать, можно ли было интереснее сыграть. Но бывает поздно что-то менять. Ты, маленький бог, захотел и создал свой маленький мир, что жизнью прозван. Пусть другим не удел. Важно, что ты-то хотела. Спасибо. Привет. Похлопайте, пожалуйста, те, кому каждый раз, когда вы сюда выходите, все равно страшно. Ура! Я не одинока. У меня будет короткое стихотворение, поэтому я позволю себе немножко попиздеть. Где-то полгода назад или больше все началось с того, что на сходке поэтов в другом арт-пространстве «Сигнал», по-моему, Дима буквально выпихнул меня на сцену, потому что я давно пишу стихи, но никогда их раньше не читала. И для меня просто выйти, взять в руки микрофон и сказать в него что-то, это было огромным свершением.
И вот я несколько раз подряд приходила сюда на такие встречи, что-то читала из своего, и в какой-то момент поняла, что я, блядь, в творческом кризисе. Что я хочу выражать что-то, что есть у меня, и пытаюсь понять, а что же там, блядь, есть у меня. Вот, и пока я на самом деле не поняла, как и что, но очень хочется найти внутри, в глубине своей души, чтобы это торкнуло. В первую очередь меня, а потом уже и всех остальных. Вот, ну просто мне нужно было это высказать. Спасибо большое, что послушали. А стихотворение будет жизнеутверждающее, совсем не про мертвечину. Я очень надеюсь, что мы не умрем все в Болтрайоне. У меня были в школе подружки Алина и Наташа. И вот, вспоминая о них, однажды я написала такой стих. Хорошее все-таки было детство. С тарзанкой, подружкой в заросшем дворе. Наклейки в тетрадку. Котята в охапку, роса босиком по ядреной траве. В магаз после школы, пирожных, чаю. И дайте говяжий нам тот быстро суп. Секреты вдогонку тебе посвящаю. Никто из нас не был коварен и глуп. Разбитые стекла, поломаны двери, порезанный палец почти до кости. Мы были живыми, мы это умеем. Но все-таки выросли. Детство. Прости. Я сразу буду читать стихотворение, не буду разглагольствовать. Это не помню. На первом строке. Ты в кино, я в постели. Ты с друзьями, я с другими. Ты гуляешь только с ними, я гуляю так один. Ты живешь только для себя. Я живу для всех. Ты ведешь странный образ жизни. Я его веду так, чтобы запомнили меня. Хочешь, правду я скажу? Тебя люблю, целую и сладких снов желаю. Ты лучше поспи одна, без меня тебе будет лучше. Без тебя я не смогу. Пойду, что ли, чай попью. Прошу круг. Я последний, получается? Так, я тоже сегодня... У нас с Лешей парные девайсы сегодня. Старый сборник Кости. Это была моя идея, но Леша позаимствовал. Летчик Чкалов под горячими вербами 36-го мало и 31-го. С торца от скульптуры врастающий в лед стоит дом культуры и самолет. В пивнушке гирлянды, горящие нитки, по радио ямбы, в бутылках напитки, столы на террасе, солнце за крышей, аллеет и гаснет не слышно. В пивнушке гирлянды и запахи сосен, предверник нарядный за столик попросит. Гирлянды в пивнушке, столы на террасе, бариста на сушке, а повар на массе. Хихикают франты девицам на ушко в пивнушке гирлянды. Самолет охраняет пивнушку. Самолет сторожит с наветренной стороны, охраняет рубежи несуществующей страны. Греческий профиль, моря по колено, в обугленных венах махорка и кофе. Щенячьей любовью костры догорают, турбины не воют, стоять не впирает. Летчик Чкалов тихонько смеркалось, и солнце садилось холодной пластиной. Летчик Чкалов замерз, как скотина, в сугробах, в скалах грязь пластилином. Летчик Чкалов замерз, как скотина, пиджак на... по лекалу из дермантина. Летчик Чкалов на тумбе из ели не греет забрало, и клич полетели. Оловянный солдатик за вход не платит, танцевать не выходит. Оловянный солдатик стоит за снежным платье, как сторож в проходе. Закат догорает, стоять не впирает, не то слово. Под сизыми вербами не 36-го, не 31-го. Спасибо. Я давно микрофон не читала. Всем добрый вечер. Всех авторов с праздником поэзии и любителей поэзии тоже. Ты пишешь в стол, ты пишешь в стул, ты пишешь лежа на спине. И когда спишь, ну отчего, мне кажется, что ты поэт. Ты носишь шарф, ты носишь плащ на ночь из старых пиджаков. А я люблю с тобой дышать и провожать пустой вагон. Тебя ведут дороги дня, а ты стоишь, ты не про то. Ты молча смотришь на меня, ты пишешь в лоб, ты пишешь в дождь. Ты смотришь в небо, белый лист,
А я надеюсь на одно, чтоб дядя был не так уж чист и промолчал Бородино. Спасибо. Стихи, точнее, второй раз. Сегодня я решилась быстрее, чем в прошлый раз, не дожидаясь третьего круга. От тебя этого не ожидаем вообще. Да, обожаю, когда так. Что же, никакой любовной лирики сегодня, возможно, позже. Воочию видит Мессию сквозь беспробудный мрак, не фанатик и не дурак, ночью помнящий небо синее, называть меня будем так. Себя ни за что не обманет, видеть кому дано. Назовем меня заодно, ночью видящим звезд сияние, отражение той одной, которой летаю мысленно с каждыми ночью и днем. Теперь назовем и ее от слова единой, единственной, единственными нас вдвоем. И пусть сомневается солнце, с глупцами себя не роднит. Распустятся светлые дни, в любовь обернется солнце, и на небосклон вернется. А если и не вернется, вселенная в точку свернется. Но мы таки будем одним. Семена растут без конца, ветвятся сны, и в них время вспять, и сады целые, горы бревен вздымаются надо мной снова маленьким, квелым сны распускаются, как бутоны, сны о доме, и море лижет стопы, то есть это волны лужи, и я, кажется, тихо плачу свою подушку, потому что знаю, утром все снова скукожится, а я буду большим, буду расти и расти и расти, пока не дорасту до вершины мироздания. Буду расти, пока меня не станет, пусть сны из глаз стекают, как лед растает в сухую воду. Я буду вдвое больше любого города. Я помню детство свое, как старый мультик. Сгорели горы и море в грунте. Спасибо, Артуру. Просто потрясающе, что, имея две ноги и две руки, я еще не ушел. Очень хочу прочитать стихотворение. Оно очень старое, называется «Триумфальная арка». Кто-нибудь любит «Ремарка», дорогие мои? Да? Вот поднимите лапоньки. Вот. Потрясающее произведение, потрясающий писатель. Мне вообще кажется, что «Ремарк» — это один из тех немногих авторов, который действительно умел писать. И умел писать и о мире, и о войне, и о любви, и о смерти. Это многогранный автор. «Триумфальная арка». Он умирал, хотя еще дышал, и опускалась ночь над городом живущих. Он закурил и тихо зашагал, светили звезды пламенем влекущим. Он шел куда-то лунною тропой, и ночь тоской сжимала его пьяно. Но он был трезв наедине с собой, всегда один под маской обмана. Он был несчастен и в душе страдал, но на людях хранил невозмутимость. Уйти от мира он всегда мечтал, ведь боль войны, увы, не испарилась. Париж в ту ночь был тих, луна молчала, светила над домами как-то пьяно. Он шел в раздумьях, а она стояла возле моста одна, смотрелась странно. Он подошел к ней, словно что-то зная, предчувствуя незримое сближение их душ несчастных, выгнанных из рая, забывших мир, избрав уединение. Он так считал, влюбившись, как мальчишка, хотя в окопах вырос за мгновение под градом пуль на фронте, где все слишком, тоска и радость, боль и наваждение. Смотря в ее глаза, он предложил ей не разрушать тоску самоубийством. Он ошибался. Жизнь была ей лишней, да и ему, как грязная на чистом. Для них двоих Париж стал испытанием. Она была юна, а он на грани. И страсть в итоге стала наказанием. Поганой картой на бесовской глани. Спасибо. Письмо к женщине. Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате, и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая. Меня вы не любили, не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре бытия с того и мучаюсь, что не пойму,
Куда несет нас рок событий? Лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля — корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой, в прямую гущу бури вьюг его направил величаво. Но кто из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало, с опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас. У вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном буре бытия, с того и мучаю, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли. Я в возрасте ином и чувствую мыслью по-иному. И говорю за праздничным вином: хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств. Я вспомнил вашу грустную усталость. И вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был и что со мной сталось. Любимая, сказать приятно мне. Я избежал падения из круче. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Не стал бы тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите меня. Не знаю, вы не та. Живете вы с серьезным умным мужем. И не нужна вам наша маята. И сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда под кущей обновленной сени с приветствием, воспомнящий всегда знакомый ваш Сергей Есенин. Живительная влага — это очень важно. Новый текст называется «Навстречу новому съезду ЦК ВКПБ». Поколение гласности проклято, а в безгласных сетях прорастает. Бородой, целиною неподнятой, разговор ни о чем и без края, заслоняя немое и важное, волооким подобием цельного. Заживала все трафики вражина и заполнила ленты, в чем цель ее. В треугольные скобки и соты лезут боты и строятся в паблике. Нет страны, есть массив подписоты. Слили Павла, Морозовы, Павлики. Как беспомощность наша заучена. Ничего не пиши, ведь замучают. Запрещенное слово уключенной скрипнет, лодка скользнет по лист лучине. А за нею вторая, и флот по распутице. Он пойдет, это я обещаю вам, к морю звуков, где точно аукнутся ваши крики и наше молчание! Текст называется «Монстр». Не ложись на краю кровати. Я же съем тебя без остатка. Ты же знаешь, что до заката монстры просто играют в прятки. Что тебя напугало, может, холод рук на твоих ключицах? Я не грех, так что ты не сможешь отмолить меня, отмолиться. Или это мое дыхание на щеках, что горит пожаром? Почему, если я реальный, называешь меня кошмаром? Резко щелкаешь выключатель, жадно дышишь, дрожишь всем телом. Я твой преданный наблюдатель. Ты не видела, но смотрела. Как смешно, что в объятиях зверя ты боишься любого звука. Я хочу тебя съесть сильнее, я хочу тебя убаюкать.
Ты придумала монстра в детстве, что сидит под твоей кроватью, что твоих не страшится бедствий и не сыпет в тебя проклятия, принимает все без остатка и не бьет тебя по запястьям. Это словно твоя заплатка, что не терпит твоих несчастий. Он в тебя просто верит, просто ни за что никогда не судит. Ты решила, что только монстр, честно, верно, тебя полюбит. Ты его привязала цепью, ты кормила его с ладоней, рассказала про лес и степи, храбрых рыцарей и драконов, заставляла ждать каждый вечер, чтобы утром опять расстаться. Догорели большие свечи. Как могла ты не возвращаться? Столько лет мы играли в прятки, и, похоже, мы заигрались. Убегай теперь без оглядки. Видишь, цепи давно сломались. Видишь, можно уже без фальши. Я так ждал, что ты возвратишься. Ты меня так любила раньше. Почему же сейчас боишься? Я бы съел тебя без остатка. Не ложись на краю вселенной. Просыпаюсь один, нехватка самых нежных прикосновений. Жаль, что их больше не случится. Понимание, непринятие. Может, ты мне опять приснишься? Монстр, что ждет тебя под кроватью. Ну, у нас список, как обычно, пополнился. Вот. Небольшая предыстория. В какой-то момент я услышал песню Noise MC «Сохрани мою речь», которая была написана на стихи Осипа Мандельштама. И что-то я так впечатлился, что даже написал текст. Вот. И по смыслу он местами перекликается, а местами нет, но это вам судить. В общем, что-то такое. Почему сохранить? Это иконка дискеты. Ведь мало кто держал ее в своих руках. Ты помнишь многое, ты хранишь сигареты, хотя некоторые уже обратились в прах. Но если не архивировать то, что было, не останется памяти для здесь и сейчас. Могильный холод корзины уже гладит спину. Сохрани, прошу тебя в последний раз, сохрани меня для себя и спаси от себя же. На рабочем столе мой бинарный процесс. Скоро сядет батарейка, сделай это раньше. Ведь это так просто. Нажать Ctrl-S. Размести меня в памяти, пока не поздно. Обещаю, не займу много места там. Спаси, но не сохраняй. Пели анакондас. Сохрани мою речь, отвечал Мандельштам. Спаси. Написано оно в стиле 18+. Праведник. Я жил обычной жизнью обывателя. Пинал хули, бухал, курил. И вдруг во сне явился мне архангел Михаил. Сказал он грозным голосом, что больше так нельзя. И что живу не божьим промыслом, теряю дни зазря. Проснулся я и охуел. Реально, как гондон живу. И дни прекрасные мои спускаю я в пизду. И жизнь свою вдруг поменять решил я очень круто. И ощутил себя бойцом похлеще, чем Наруто. Я стал ебучим праведником. Я больше не подлец. Стал идеальным парнем я, что тоже наш пиздец. И вместо пива с вискарем хуярю только хита-чай. И похуй, что по вечерам меня ебет печаль. По шлюхам больше не хожу, ведь я теперь с одной. И ровно в 8 каждый день иду к любимой я домой. Я в доту перестал гамать и в танке больше не игрок. Ложусь я в 10 каждый день и сплю, как ебаный сурок. Не ем теперь после 6 и больше не курю. А коль предложишь мне кальян, то если его пошлю. Послал к хуям я всех друзей, ебучих алкашей. В библиотеку я хожу, читаю книги каждый день. С компа порнушку удалил, смотрю теперь на звезды.
Ведь нахуй надо мне смотреть на бритые чужие пёзды? Вот так и месяц пролетел. Не согрешил ни разу. Но я совсем не кайфанул, не получил экстаза. Короче, нахуй, и в пизду послал эту затею. Ведь месяц я провел как лох, и жутко сожалею. Уж лучше буду я самим собой, и сделаю дела красиво. И ангелы ко мне придут и пропоют спасибо! Еще раз всем здравствуйте, кто пришел. Приходят новые. Вообще, я хотела читать другой текст, но тут какая-то такая волна пошла, что другой текст уже и не нужен. У меня сейчас будет странная такая история, потому что, если вы знаете, у нас в городе такой замечательный автор Саша Дубровский. Вот он свои тексты... Да, аплодировать. Он свои тексты не читает, а поет. И я сейчас буду как помойный голубь отбирать хлеб у Саши, потому что этот текст как бы песня, но музыку я не пишу и не играю, а текст вот волну должен пойти. Поэтому, вот, послушаем, что получится. Поколение надстекольных дворников и инфо-цыган-ворожей в мире, где Кока-Кола помнится манной небесную. Бородатая бабушка, в прошлом бородатая женщина, натягивает лосины и прикрывает крестик. Где же вы, пионеры? Где же вы, комсомолы? Где же вы, матросы? Крейсера «Аврора», давайте соберем металлолом. Давайте соберем металлолом. Маленькие мальчики ругаются благим матом. Маленькие девочки хотят стать только большими. Ни тебе космонавтом, ни то ветеринаром. Они распускают косы и прожигают жизнь. Где же вы, пионеры? Где же вы, комсомолы? Где же вы, матросы с крейсера «Аврора»? Давайте соберем металлолом. Давайте соберем металлолом. Старые песни о главном. Главное — это деньги. Плазма на телевизор. Главное — это власть. Я выбираю Тиндер. Ты выбираешь Тиндер. Значит, мы точно будем вместе навсегда. Где же вы, пионеры? Я сейчас остановлюсь. Спасибо. Чуть-чуть пример раздал. Буду выступать так. Творец. Горят закатные огни с возвышенной мечтой твоей родство, уродство, и вдалеке на миг поселится и будет таковым. Пока меж пропастью частот плывет оплот, что назовешь ты, растет плющом уродство. Из 800 красот ты сделал выбор, не поступи с садом, пока течет развод во дворот, не потрусись же ты, твори свое уродство. Так, сейчас постараюсь согреться побыстрее, я там маленько на улице замерзла. Кофе, да? Вот у меня и так на сцене трясет, а если я еще и замерзшая буду? Кто знает стихотворение Ходосевича «Обезьяна»? Хорошо. Главное, чтобы дыхания хватило. Была жара, леса горели, нудно тянулось время. На соседней даче кричал петух. Я вышел за калитку. Там, прислонясь к забору, на скамейке дремал бродячий серп, худой и черный. Серебряный тяжелый крест висел на груди полуголой. Капли пота по ней катились. Выше на заборе сидела обезьяна в красной юбке, и пыльные листы сирени жевала жадно. Кожаный ошейник, оттянутый назад тяжелой цепью, давил ей горло. Серп, меня заслышав, очнулся, вытер пот и попросил, чтоб дал я воды ему. Но чуть ее пригубив, не холодна ли, блюдце на скамейку поставил он, и тотчас обезьяна, макая пальцы в воду, ухватила двумя руками блюдце.
Она пила на четвереньках, стоя, локтями опираясь на скамью. Досок почти касался подбородок. Над теменем лысеющим спина высоко выгибалась. Так, должно быть, стоял когда-то Дарий, припадая к дорожной луже. В день, когда бежал он пред мощную фалангой Александра. Всю воду выпив, обезьяна блюдце долой смахнула со скамьи, привстала, и этот миг забуду ли когда? Мне черную мозолистую руку, еще прохладную от влаги, протянула. Я руки жал красавицам, поэтам, вождям народа. Ни одна рука такого благородства очертаний не заключала. Ни одна рука моей руки так братски не коснулась. И видит Бог, никто в мои глаза не заглянул так мудро и глубоко. Воистину до дна моей души. Глубокой древности сладчайшие предания тот нищий зверь мне в сердце оживил. И в этот миг мне жизнь явилась полной, и мнилась хор светил и волн морских, ветров и сфер мне музыкой органной ворвался в уши, загремел, как прежде, в иные незапамятные дни. И серп ушел, постукивая в бубен. Присев ему на левое плечо, покачивалась мерно обезьяна, как на слоне индийский магараджа. Огромное малиновое солнце, лишенное лучей, в опаловом дыму висело. Изливался безгромный зной на чахлую пшеницу. В тот день была объявлена война. Я вот, если честно, если вот прям совсем честно, я вот не готовилась ко второму кругу. Но я дописала стих, который накидала вчера, и, возможно, это интересно, но даже не представляю, как это звучит. Вот, так что я буду ставить над вами следственный эксперимент. Да, спасибо. Прошу относиться к сочувствию, к сожалению, понимание, вот все такое. Гремит музыка бала. Ты ускользнешь в платье. Вспыхивая от запала, шуршит позолота танца. Так я один остался, шутом прикинувшись телом, от грез содрогаясь в суе, улыбку рисуя мелом, обнимаю ангела камень, и клетку хрипы буравят, шептание жаркое амен, слеза мрамора славит. Ты приложи к груди ухо. Ты думаешь, глухо сердце? Но там, в иллюзии слуха, гудит лампион гнездошершней. Я хочу танцевать в зале, с вами танцевать в паре, но пора сдувать свечи. Тогда поцелую, чтобы забыть о смерти. Спасибо. Я не помню, когда я последний раз читал что-то не свое. И к тому же есть еще какой-то персонаж в медиаполе, с которым меня постоянно ассоциировали, по крайней мере, первые точек 5-6, на которые я приходил. Так вот, на Усладу, всем тем, кто так думал, сейчас будет вот именно одно. Песня, но я не буду петь, я не хочу. Не сегодня. Может, послушайте, поймите. В тексте опять опечатка, и грязные руки не спрятать перчатками. Время уходит, и часики мчат, они тихо стучат, и я чувствую чакрами как. Как падший король на мне тысячи глаз, и я чувствую рой их, всю боль их спою, и хватит истерика в холоде вечности ждет моя Керригана. Как я не умер, не берет ни кинжалы, ни пули. Что ни день, то прикол, ни дом, то притон, и все сводится в ебаный улей. И мы крутимся, как болезон, катимся вниз колесом, как дымокольцо. Глаза мне застлил горизонт, но сердце все видит, как комный гарсон. Они нас не простят и плевать, я опять хочу видеть твой взгляд, я молю, повернись ко мне передом, я скучал, обними меня, Керриган, я смотрю на тебя из-под купола, я играю с тобой, моя куколка, моя бабочка, пьющая кровь, и нас глупо так сеть паутина запутала. Кажется, что ты мне хочешь скорее показать нечто страшное, но... Что? Так... Желание материться посреди текста, это очень... Откуда начать?
Они нас не простят и плевать. Я опять хочу видеть твой взгляд, я молю. Повернись ко мне передом. Я скучал, обними меня, Керриган. Я смотрю на себя из-под купола. Я играю с тобой, моя куколка. Моя бабочка, пьющая кровь. И нас глупо так в сеть паутину запутала. Кажется, что ты мне хочешь скорее показать нечто страшное. На тысячи осколков стекло перебил, но теперь ты лишь смотришь из каждого. И нет тормозов, нет меры. И руки трясет, мне то холод, то тремор, алло. Ты мой джанг, ты мой неоновый демон. Я чувствую рой каждой клеточкой тела. И я связан посмертно с ней. И чтоб разделить свои страхи хоть с кем-то, я честно не вру. Чтобы всем доказать, не уверен, и тыкаю пальчиком в зеркало. Эти люди не верят нам. Обними меня вновь, моя Керриган. Это не все. Там еще есть вторая часть. Честно, честно, честно. Осталось лишь несколько тезисов. Дернуть себя на петляки с терезиса. Пара таблеток до неба по лесенке. Но принес только то, что больше не лезет никак. Каждый день как дубликат, каждый день дарит подарки. Каждый демон мой был брат, это ад, я тону, и мой брат, это мой топельгангер, слышишь, а? Тук-тук, это не сон, кто это там за стеклом? Мама, мне страшно, я болен, наверное, еще один шаг, она выйдет из зеркала, я не готов. Меня гипнотизирует в зеркале твой демонический взгляд. Это игра. Я на грани провала, но все же борюсь, что практически зря протокол активирован. Я ищу в себе те рычажки, чтобы выключить мозг и себя ликвидировать. Я бегу, я у края почти ищу доступ к тебе, но замок закодирован. Ты допируешь в грязную кровь в мои черные слезы. Ну и допируй, ладно, все, конец. Помните в фильме «Ешь, молись, люби», где главную роль играла Джулия Робертс, был такой момент, когда про нее говорили, что она женщина в поисках слова. Так вот, я подумала, что я женщина в поисках стиля, и пока я его ищу, видимо, будут жизнеутверждающие стихи. А вдруг это и есть мой стиль? Но это не точно. А это стихотворение я написала в творческих кустах, о которых мы с Лешей говорили в перерыве. Вот, оно про лето и тоже очень позитивное. Я лежу, и рядом со мною цветы, а трубы, как вазы. И все, с чем соприкасаешься ты, становится дивным сразу. Красная кепка, очки. В полоборота смотрю за бугор и вижу, как расстилает лежанку кто-то. Синий и белый. Цвета у них на зонте, синий, и белым взбивает в зефир облака, это вижу на горизонте. Солнце мне греет живот и плечи, слушаю ветер, и благодарности льются ментальные тихие речи. Солнечным будет вечер. А позади раздувается круглым пузом залив от ветра, девушка мажет спину парню, шляпа ее из фетра. Не ускоряться и не корить себя за ленность, ощущать красоту и этого мира бренность, и по утрам говорить своей жизни «здрасте». Вот наше счастье, летом его раскрасьте. Спасибо. Песня называется «Скучаю». Я скучаю по тебе, каждый вечер вспоминаю, как ты ушла со славой, самовлюбленная скотина. И что же делать мне теперь? Скучаю я очень сильно по тебе. Извиняться я пытался, а ты не слушаешь меня. Говорят друзья, да забудь ты уже ее. Как мне забыть ту, которую люблю? С ума уже схожу без твоего внимания. Без твоей ласки вскоре умру я. Вскоре отмену я узнаю новость. Ты решила со мной заговорить о чувствах наших? Конечно же, о них. Спасибо. Здравствуйте, я немного волнуюсь. Так, сейчас, минуточку. Прибиты к одно течением, самоубийца влечением, разжигая костер внутри своего подсознания. Разрушая былые учения, угасать любые мучения в сладком дыму каннабиса. Под разбитым колесом сансары твердый знак бесконечности. Ты не уйдешь от нее, ты не вылетишь никогда из вечности. И в счастливых глазах пробьется слеза, обращаясь в мрак. Просвещение вызовет страх, стыд и боль, словно удар пах. Вскроются вены, кровь разольется на пол или асфальт.
Но ты снова когда-нибудь вылезешь из чьей-то вагины или превратишься в базальт, пустишь корни в пустыне, станешь грибом или полынью. И по новой отныне проклятие или дар настигнет тебя, но в виде когда ничего не узнаешь и задашь сотни вопросов, нужен ли я. Спасибо. Меня предупредили заранее, поэтому я успела найти платку. У меня какие-то странные флешбеки, когда я вижу этот стих. То ли я его читала в старом цоколе, который еще сзади плаза был, то ли еще где-то. Но Костя там был, а теперь его нет. Он спутал небо с облаками. Он думал, потолок, стена, ступени, лестницы сбегали. В трубу дома бузина цвела, и падали каштаны в ладони мокрых мостовых. Он сделал шаг тяжелой штангой, подняв себя. И из головы струился пот, и птицы пели. Рассвет над крышами всходил. Июнь. Консьерж в пустом отеле, надменный сонный господин, стуча прикладами о паперть, ветра летели воевать. Он дернул дверь. Замок не заперт. Он произнес: «Вперед, давай!» Покинув сумрачный подъезд, захлопнув дверь, закрыв подвал, он оглянулся. Дом исчез. Точнее, не существовал. Видишь, стебель меня всю тебя обвил и сияет, цветя самоцветом. Это танец меня о тебе в любви, наисветлейший, светлый. Слышишь, нежный и ласковый локомотив беспрепятственно едет в лето. Это в песне меня о тебе мотив мелодичнейший слился с куплетом. Посмотри, мое сердце тебе поет в самом джазовом рок-клубе. Здесь оно влюблено и не врет, а сейчас говорит, что любит. Спасибо. Не совсем готова. Виталий Савров. Пиши мне в телеграм, и я приду. Проснувшись рано утром из постели, приду к тебе, как Ленин с мавзолея. Устав лежать я уточкой в пруду, решу, что ты не север, и найду одно из всех ближайших направлений. Мы выплывем из этой пустоты, по кромке льда пройдем сквозь неизбежность. Я верю в труд, но я не верю в нежность. Побольше спи и не мочи манты. Во сне моем ты сало тонко режешь и налегке за хлебом сквозь пусты. И все, что нужно, остается между прослойкой неба. Юг отныне ты. Это посвящение Николаю Заболоцкому. Могила поэта. За мертвым сиротливо и пугливо душа тянулась из последних сил. Но мне была бессмертием перспектива в минувшем исчезающих могил. Листва, трава, все было слишком живо, как будто лупу кто-то положил на этот мир смущенного порыва, на эту сеть пульсирующих жил. Вернулся я домой и вымыл руки, и лег, закрыв глаза, и в смутном звуке, проникшем в комнату из-за окна, и в сумерках, нависших, как в предгрозе, без всякого бессмертия, в грубой прозе и наготе стояла смерть одна. Спасибо. Живительная влага и наши великие шпаргалки забвенные. Я позволю себе немного тоже небольшое введение, чтобы было понятно. Мы тут не так давно праздновали, некоторые из нас, юбилей, небольшое, 35-летие калининградского поэта, замечательного Ксении Август в научной библиотеке И. Вот, по этому и не только по этому случаю я написал текст, который, когда я честно скажу, когда я его писал,
Я вспоминал не только про Ксению и тех авторов, которым удалось вырваться на большую российскую сцену, большие российские толстые литературные журналы, но вспоминал поэтическую бойню, которая дала мне возможность вернуться в большой рок-н-ролл. Вот, и вспоминал об авторах, которые должны тоже быть такими же известными, как Ксения. Многие из этих авторов здесь присутствуют, это вы. В общем, текст посвящается известным и неизвестным поэтам нашего города. «Вот и дошли с тобою мы до лет, когда роднит не возраст, поколенье, там, где за прозой памятью во след, вдруг щелкнет стих, как тростью, ударением. Магнитофонной эры смотан хвост, потухли лазеры, померкли диски, и оцифрованный бетловский дрозд не лилиям поет, а обелиском. Потельнику судьба очертит галс, от моря к роднику стихом не близко. Тебя узнала и узнает нас страна по интонации балтийской». Крепкий чай дурманит голову. Он мысли завязал узлом. На жизнь ты посмотри по-новому, под новым, так сказать, углом, и по оси координат кривой, как русская дорога, он вяжет мысленный канат, ведущий в нашу синагогу, ведущую нас по барханам, сквозь снежные леса тайги. Нас не удержат бусурманы, пред нами тайны все ноги. Открыты двери всех секретов, мы отперли их невзначай. Один вопрос на 100 ответов, а может, в кружке был не чай? Не знаю, почему я выбрал это, но почему бы и нет, собственно говоря, правильно? Погнали. Жизнь — это не черные и белые полосы, это скорее плоскость, покрытая сеткой, где рядом всегда как минимум одна свободная клетка. Из окна восток никогда еще не был таким дальним, горизонт никогда еще не был таким вертикальным, а знаешь, более не всегда лучше, чем менее. Ответы-то даны, найти бы нам определение. На барабане сектор нет времени, 50 на 50 равно 1. И там дробь, звонок другу невозможен, абонент недоступен, сверни бумагу в оригами, и квадратные клетки окажутся в кубе. Ты играешь как хочешь, квадраты 3 на 3 и цифры сбоку, это уже не кроссворд, это уже судоку. У тебя свои правила, твой ковровый взгляд накрывает большую область, твой ковровый взгляд разрывает все клетки и полости, ты прости мне все эти колкости. Тело, двигаясь переменной скоростью, совершает глупости. Из кроссвордной клетки сложно выйти наружу, там много слов, но так мало нужных. Атласы на больничном, словари уволены, энциклопедии в отпуске. Но ты упорно продолжаешь решать мой кроссворд, с собою заполняя все пропуски. Спасибо. Посвящается моим родным и близким, тех, кого уже нет рядом с нами. Время. Время течет, как вода. Время уходит, как дым. Но ты измени себя и стань, наконец, другим. Раньше, я помню, мечтал жить до скончания времен, но теперь жестко упал и ощутил свой урон. Время мое не пришло, и я пока на пути. Много дерьма я прошел, но еще много пройти. Если б вернуть все назад, многое не совершал, но я ведь здесь и сейчас, значит, еще не пропал. Время течет, как вода, время уходит, как дым. Но ты измени себя и стань, наконец, другим. Спасибо. Ждешь, тут... А у меня это, веселые стихи закончились. И придет конец, а мы ему не откроем. А чего открывать? Он нам все-таки не отец. Он идет по земле, по замызганной каше с кровью, пенопластовым скрипом зубов, оглушая бездну. Он стучит в нашу дверь, он стучит, не стесняясь, громко. Вот немытые окна от стекол своих отреклись.
Черный выдернут шнур, дрожит, не играя, колонка. И мы смотрим на это и молча за дверью сидим. Он стучит кулаком, но мы точно ему не откроем. Обещаем и тихо клянемся друг другу в глаза. Дверь крепка, наш замок был заручен еще в мастельпроме, так что врезан точнее, чем самый граненый стакан. Тот граненый стакан, что качал неуверенный поезд, тот вагон на второй, где постель удалось застелить. Осторожно, двери, нет-нет, мы ему не откроем. Уходи, наш конец, да еще не конец, уходи. Спасибо. Прошу прощения. Продолжу тему Арсения Тарковского. Сократ. Я не хочу ни власти над людьми, ни почести и ни войн победоносных. Пусть я застыну, как смола на соснах, но я не царь, я из другой семьи. Дано и вам мою цикуту пьющим пригубить немоту и глухоту. Мне рубище раба не по хребту. Я не один, но мы еще в грядущем. Я плоть от вашей плоти, высота всех гор земных и глубина морская, как раковину мир переполняя, шумит по-олимпийски пустота. Спасибо. В общем, меня так расстроило очень сильно, что я накосячил. Вот прям вот я не знаю, почему так, но очень сильно, очень сильно. Поэтому я очень сильную расстроенность перелил вот сюда. И сейчас будет что-то бешеное безумное. Я не знаю, что это получилось. Какая-то вот слепая ярость. Просто зубы скрипят все эти вот здесь. Ну, велико будет, но больше велико не будет. Ярость слепая и зубы скрипят, уничижая за каждый косяк. За ничтожную паузу, грязь на созвучие, за дрожащие ноги голос свой, только мое. Никакой воли случая. Вспорит мне брюхо по самый кадык. Злоба ничтожно, невидимо, лживо, направлено внутрь дыры на груди. Каждый раз сам себя я ударами с пыра посылаю в нокаут до следующей лжи. Снова лгу, снова жгу, снова злюсь и психую. Растворяюсь, растворю. Два творю, три творю, на четыре танцую. Надо мной мошпитом кружит вранье, с рассеченную бровью, утопленный корем, каждый крылатый зеркален со мною. Нет, блять, я не пою, я лишь ною и ною, и большего я не хочу от стихов. Моя муза страдалица в дикой агонии, и покуда не выжму из тела всю кровь, я буду пытать ее, битую дуру, в лесу преисподней, под древом чумы. Я любя, я от сердца ее как родную изношу, изорву, изуродую, мать! А за что? Потому что мне больно! Потому что мне больно, блять, больно! И сладко, и нежно страдать. Что-то я напряглась. Выпьем же за то, чтобы не ругать себя за косяки, но в случае, если они выливаются в такое пиздатое творчество, тогда ладно. А когда мне было лет 20, у меня была такая мини-интрижка с одним парнишкой. Я там пыталась работать официанткой в одном заведении, мы познакомились, и у нас ничего не вышло. После первого свидания мы поняли, что мы не подходим друг другу, зато появился стих. Похлопайте, кто верит в прошлой жизни? О! Да, стих вот следующий. В 5 веке до нашей эры, когда не было звезд конца, я узнала в лице пантеры силуэт твоего лица. Мы успели и жили долго в теле устрицы и воробья. Я любила, когда был волком и спасала от пуль ружья. Ты был лесом и горной кручей, миллиардом и сонмом снов. А потом мы летали тучей тихих, хищных пернатых сов.
Ты был камнем и богом пены, что зовется морской, как старь. И я ласкала уставшие вены берегов, поистертых в хмарь. Ты был кедром, моя лисицей, убегавшей в твой темный грот. И набегавшись там старицей, мы решили построить плот, чтобы вынести течением мирным двух людей на кору земли. Только после дороги длинной долго встретиться не могли. И стоптали железные стопы, поистерли пыльцу с души. Но я помню во тьме утробной твою звонкое вслух «Дыши!», чтобы выйти двумя ногами и пройтись по волнам, как старь, поклонившись перед богами, счастье вскрыть драгоценный ларь. Садишься, а вокруг тишина. Тишина, которая поглощает твое сердце. Тишины хотят многие люди, но не каждому на ее познать. Тишина — это девушка. Требуется особый подход. Тишину не сыщет тот, кто ее не ищет. Кто же ищет, тот сойдет с ума. И каждый из нас сам выбирает, что это — одиночество или свобода. Спасибо. Опять безымянный стих. В голове сотни голосов. И ветер вызывает неприятное ощущение зноба. Это не ненависть или злоба, а разочарование и смирение избавления от оков. Тех оков, которые могут казаться кислородом, заставлять дышать, а потом задыхаться. Это может случаться с любым из человеческого рода. И это случилось со мной. И я разбитый валяюсь с очередной бутылкой пива и несу пьяный бред, душа во мне сгнила. Поднимаюсь и иду до дома, не нужный сам себе, а тем более кому-то. А в сердце тупой нож, который дает еще больше боли. Но я не истеку крови, не умру, не выйду на волю, а услышу очередную ложь, услышу, как важен кому-то. Но это будут лишь пустые слова. Мне не увидеть тебя никогда, не насладиться моментом спокойствия, не получить удовольствия. Меня никто не ждет и не сможет дождаться туда, где не было бы горя. Будь бы моя воля, я бы упал в объятия петли на берегу Балтийского моря. Меня за это разворачивание не предпустили. Книжка Костика Базинцева. Да, господи боже, да. Так неожиданно. Меня только она с собой ждет. Я пропагандист. Нужно больше Кости. Костю в маске. Костю в маске. Приди за мной с зонтом, я без него не выживу. На улице потоп, вода стеклянной вышивкой, с нарочным шли сюда его, пусть принесет в обнимку. Стою на Чаадаева, а топать на Дзержинку. Возьми ко мне такси, вокруг дожди безбрежные, даже здесь сквозит под козырьком у Брежневки. Я есть хочу, я спать хочу, и сигареты кончились. Шаги страшат, как дверь к врачу, борзые псины гончие, с беспечностью халатные несутся тучи, маятник небес лету обратно стучится в двери памяти. Считаю этажи. Потух в ожившей жиже, сигнал 4G, и оно, и в ковчеге мыши грустит, мусоропровод под запах из шашлычной танцуют кошки. Словом, все в норме, как обычно. В прокуренных подъездах созрели гроздья эхо, нарочный спит, на место водитель не приехал. Не сложится свидание, и вымокнут пожитки. Стою на Чаадаева, а топать... Просто вот, вот такое. Вы мне напоминаете, потому что так надо. Я громкая женщина. Сегодня перечитываю свой дебют «Матрица цикличности». Кто не помнит? Угу. Ты проснулся в луже слизи, шлангов заполнишь анальное и ротовое подверстие. Считая себя в антиутопии максимально к месту, но и синюю пилюлю сдолбали. Не корми меня, доктор. Красная, лучшая суровая правда, где ждать 6. Где вчерашний ужин лезет наружу, где я загружен, где никому не нужен, где гонорея сифилис оторвал нос, где меня пробивает понос, где каждое влагалище новой пассии просто мясная дырка, где уже не спасает бутырка. Секунду.
Спасибо. Это не конец. К сожалению или к счастью, это не конец, мой дорогой. Кто забыл? Что такое бутырь? Давайте начнем с этого момента. Красно. Лучше сурово, правда, где ждать шести, где вчерашний ужин лезет наружу, где я загружен, где никому не нужен, где простужен, где гонорея сифилис оторвал нос, где меня пробивает понос, где капает кровь из пениса, где каждое влагалище новой пассии, просто мясная дырка, где уже не спасает будырка, где допиваю свою последнюю, попутно влезь бычками, где одинок и уже не побрил лобок, где тараканы ебут сорок, где ем глазированный сырок из пятерочки и портлин три шестерочки. Синяя! Где лысый из Бразерс ушел в монастырь, где Саша Грей добрый пастырь, где аналогии нет, где чужой делает минет, где держит за руку любимая, где твоя мать порядочная женщина, где зубная паста, где зубная паста со вкусом кала, где твоя мать... Почему сегодня я путаюсь? Извините, бывает. Извините. Где спустил ладошку, а она залетела? Где у меня идеальное тело, где клочок дрессирует свингеров, где мухи просто так ебутся? Где можно надуться, где картинки только котиков, где ротики чистые, где я не такой помятый, где попа пахнет мятой, мошонка адиком, где гниды не срали в падике, где все грехи уместились в салатике и сдохли все астматики. Что я могу сказать после такого добавить? Я добавлю слава Отцу и Сыну и Святому Духу за то, что мы наконец позабудем о боли, узнав, осознав, что всегда из истории ума о народом, что нет ее там, где нет места мысли, бессмысленной кухни, а мы доверяем семи ветрам. За то, что мы наконец позабудем о мысли, что мы как будто отделены друг от друга, потому как мы есть подобие круга, что бесконечностью в вечность вписан. Круг смотрит в себя, завершен и един, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Добрый вечер. Меня зовут Костя, я понаехавший. Я неделю назад приехал из города Мурманск. Привет, ребят. Что? Там сейчас холодно, было ночью минус 23. Да, когда здесь плюс 15, я хожу в футболке и такой, вау. На самом деле, дело в том, что я очень люблю сцену, я музыкант, но я не пишу стихи, я пишу песни, но не стихи. И услышав вообще всю суть, меня вдохновили выступающие на то, чтобы прочитать стих, а точнее песню группы Unseen Tiger, она из Томска. Песня называется «Письмо». Кстати, письмо девушке здесь уже было, но здесь немного другое. Женщине. Один и тот же пол. Девушки же один и тот же. Я немножко тоже волнуюсь, потому что чуть-чуть выпил. Спасибо большое. Я попробую. Здравствуй, прости, что долго не отвечаю. Закончилась вся бумага. На старой пишу коробке чая. Спрашиваешь, как я? Отвечу, все отлично, ведь все почти зажило. Болит меньше обычного. Иногда ночами мне снится между кошмарами, как мы сидим на кухне, играем на гитаре. Ты рассказываешь сказки. Я в них охотно верю, но все это обрывается. Звуками за дверью снова тьма, оцепенение. Плоть сдирает клювом коршуна там, где 9 кругов ада. У меня гораздо больше, но агония исчезла. Ощутимо лишь усталость, я хочу лететь на свет. Но его здесь не осталось, прости, что столько лет прошло, а я все отвечаю, я прощаюсь, нет больше места. На коробке чая даже не прочтешь, я не отправлю свои речи, прости, что пишу кровью, но больше нечем. Этот друг со мной говорил, он рассказывал, как это. Я молчала вот так, и это надо ценить, наверное.
А ты смотришь с тоской, или мне это просто кажется? Какая-то кошка лизнет из тарелки каши манной. Кто-то будет стоять на кафеле босиком. Далеко и не холодно, далеко. Шуршат кирпичом дома лайнеры, дома линкоры и ботики. И корями фундамента, вбитые в берег реки, подойти и погладить киль. Может, сегодня всего лишь не солнечно, сыро. Поежилась. Ты сжал мое горло взглядом, не сильно, не больно, не чувствую кончиков пальцев. Хочется дать тебе ласки, и грустно за тех, кто. Ходил по размягшей плоти, океаны на глаз солил. Он был словно больной болотист, и на солнце мерцал, как ил. Засыпали, сопрев глаза. Что присниться ему могло бы? Он губами во сне сосал вымя у первородной коровы, из деревьев кору содрав. Он поставил себе избушку, это было во сне, а вявь Богу было не нужно. Но насытившись из сосца, он глаза распахнул, уставясь впереди ничего одна. Нескончаемая усталость, Бог поднялся на ноги косо и побрел куда сам, не ведая, лишь бы время неслось, неслось, лишь бы сон разморил к обеду, лишь бы лились молочные реки, лишь бы стены избы не стыли, тяжелели у Бога веки, ноги ныли. Спасибо. А я пока напомню про донатики. Стоят они на барной стоечке, на коробочке цветочки. Ну и блока немножко. Попробуем. Ну а я пока со своим текстом. Лечил тут я нервы, свои нервы в санатории. В общем, теперь у меня, как у пенсионера, есть санаторские стихи. Как у настоящего пенсионера. Хотя я и не пенсионер. Волны. Пахнет морозом и брагой. Помни все, что пригодно для сна. Где вдоль берега хмурой дворнягой пограничная бродит весна. Воздух. Пьешь и напиться не можешь. Просто между косой и рекой ветры шествуют, будто вельможи у циклона под левой рукой. Штормы. Френч по уставу и стрижку. Лес курфюршеский. Бор строевой. Облаков санаторные книжки. Соберутся в балтийский конвой. Мы не воздух, не ветер, не волны. Только жители сизых пустынь. Надышалась водою и полно приземлилась, разделась, остынь. Нервы. Невидимыми песками оживают голову. Кровавое месиво, будто крона, родственники несут цветы на могилу. Сегодня мой день быть убитым. Да и ладно, я жил разбитым. Задавленный бытом я хотел быть, но стал инвалидом. Когда воздух заполнит легкие свистом, я мог бы быть пушистым, но стал задиристым, садистом, антагонистом. Я не всегда был колючим, был сопливым, лоскучим, был трепетным, скучным, был тепливый и нервный. Хорошо, что сдох, наверное. Философская, последний из дней. Сегодня настал последний из дней. Сегодняшней ночью всем стало грустней, и тотчас с небес низошла благодать. И ход всей истории пошел резко вспять. Прогневали люди богов навсегда, и с неба вдруг хлынула эта вода. Под толщей воды ушли города, остался лишь тлен и пустота. А как проживешь ты последние из дней? И что будешь делать один, без друзей? Куда устремишь последний свой взгляд? Какой ты оденешь последний наряд? Кому ты позволишь последний момент, когда уже нет ни наград, ни легенд?
Кому посвятишь ты последние строки? Отчизне, родителям или дороге? Подумай об этом заранее, бро. Ведь в жизни бывает не только добро. Ведь каждый из нас обретет свой туннель. Для каждого будет свой судный день. Спасибо. Я немного дописал в самое начало. Этот стих кто-то уже слышал, кто-то нет. Кто-то его любит, кто-то его просил, кто-то нет. Вы подошли и изъявили волю. Желаем шлюх! Так есть их у меня. Верхом садись и в рай с лихвою под пламя оголтелого огня. Верхом на шлюхах в рай, а почему бы нет? Давай, мой друг, взлетай! Такой ты получить хотел ответ. Взлетай, мой друг, лети до звезд. Не оглядись назад однажды. Отдайся сладости тех грез, которые все жаждут жажды. Им хочется хотеть и все, и больше ничего здесь, кроме твое затуплено копье, что ты оставил на пароме. Той жизни, что хотел прожить, но на душе... Не грусть, а май. Нам больше незачем тужить. Верхом на шлюхах, прямо в рай. Сейчас я определюсь. Тут варианта два, а то тут Алексей вдохновил немножко, поэтому... А два нельзя. Ступени изрезаны солью. Следами испарины моря слетаются чайки на запахи спящего корабля. Рассохлись опоры, и нити веретена распались. Рассыпался парус под ноги нам, обмелевшая глубина. Небо утопит прошлое, пусть небо утопит. Синие тени флота темным лучом мертвых коснутся лодок, тронут плечо, и, собирая тело, мелкие пузырьки с теплого дна кальдеры, следом за нами кит ляжет на курс. Я даже без предисловия вообще без всего. Мне так понравилось, вы такие классные. Но нет, слово будет такие. Ребята, давайте коммуницировать, давайте, блин, создавать что-нибудь совместное, давайте объединяться. Если кто-то вдруг хочет со мной поработать, что-нибудь создать, что-нибудь придумать, как-нибудь повзаимодействовать, покопаться в головах друг друга, что-то вот написать и как-то с этим вот, вот прямо здесь выйти. Дайте мне об этом знать, пожалуйста. Я тухну от тоски в своей башке очень противно. Напиши мою кровью на стенах стихов, чтобы я расплескался по ним. На ощупь найти тот форта коридор, где тело холодеет, а голос хрипит. Выводи аккуратно, но быстро. Не дай опустить не зазря. Передай не искусство, но мысли. Пусть вельветом покроет заря каждую щель, пусть и каждую полость выровню, выколожу кровью своей. Для упорщиков будет великая подлость смывать сие искусство с полотнища стен. Мой перформанс пахнет металлом, сладко-кислый и резкий совьер. Не продам его даже за даром, ведь воскресну и сам повторю. Мне тут YouTube прислал уведомление с рекомендацией посмотреть видео «В чем смысл жизни?» с канала, на который я не подписана, нас подслушивают. И когда наш круг превратился в финишную прямую, я бы хотела закончить стихотворением о безответной любви. Я бы так хотела к тебе перегореть. Уменьшить твою значимость на минуту. Может, нераспакованная страсть все же будет тлеть, не создавая в моем сердце смуту. Ла Тортура сказала бы мне, сеньора, «Сес ла вида», подметил бы истинно Бог. Сердце, бездонный колодец, любит до смерти, подвел бы черту
Гончаров. Спасибо. Так. Когда-то наступит рассвет, холод пройдет, появится солнце, которое растопит весь снег, что вокруг соберется. Запоют птицы в старом дворе, побегут по каналам ручьи. На забытой бетонной стене звезда лучами напишет «Гори». Все вокруг переполнится красками, пройдут минуты пройдут минуты печали. Те лица, что скрывались под масками, растворятся вдали. Перестанет веять метель, холода скоро умрут. Корабли, что осели на мель, когда-нибудь да поплывут. Загорятся вновь маяки, и кораблям покажут свой путь. Заживут внутри синяки, хоть и прошлое уже не вернуть. Заживут у кого-то души, после того, как их растерзали. Насладятся дебрянной глушью тех, кого расстреляли. Так, у Кости есть свой канал в Ютубе, и недавно там вышла запись, как он читает стих из этого сборника, что удивительно, она называется «Злость спасает человека». Всем очень советую, обязательно поищите и послушайте. Так, сейчас, стоп, секунду, я думала, он здесь. Минуту. Там есть свежее видео, где он в Москве читает. Ну вот, я про него и говорю, что он только недавно выложил этот стих. А я прочту другой. Ну а зачем? Вы зайдете на YouTube. Все включите. Танцевать под светилом кирпичным на рассвете в остывшей степи. Если день будет добрым, отлично. Если нет, стисни зубы, терпи. Танцевать под светящим светилом, слушать звуки долины в ночи. Если звери вокруг, действуй силой. Если нет, стисни зубы, молчи. Танцевать у огня до рассвета, вместе с пеплом оставить в траве сонный зов обезумевших предков, душный плач одиноких кровей, коронованный пыль дорожной, на уступах танцующих скал, где луна, отражаясь от кожи, прячет сердце в кровавых снегах. Колыбели дождивые грели в ожидании ранней зари. Песни леса, сияние прерий. Если есть что сказать, говори. Танцевать под горящим светилом в час, когда высыхает роса. Если есть пух и перья под спину, если нет, подстили небеса. Лежат пятки, степные иголки, за рекой леденящий оскал. Там, где воют койоты и волки между острых смеющихся скал. Танцевать в феврале, в непогоду. Танцевать в пламенеющий май. Отдыхай, если выпадет отдых. Если нет, стисни зубы, шагай. Танцевать босиком или в шортах. Все зависит от времени дня. Если недруга встретил, пошел ты. Если брата, согрей у огня. Танцевать под светилом кирпичным. С барабаном на мокрой спине. Если день улыбнется, отлично. Скалит зубы, отлично вдвойне. Прочитаю стихотворение, знаете, какое? Нет. Типа, назовем это из цикла «Типа Буриме». Мы с одной моей подругой придумали такую интересную игру. Кстати, мы можем потом как-нибудь поиграть и здесь. Мне кажется, это очень интересно. Мы загадывали друг другу по 4 слова, ну и нужно, типа, составить стихотворение с этими 4 словами. Вот одно из них. Слова, значит, были такие. Какие же были слова? Сейчас, секундочку. Штифт, перчатка, зной, неистово. Вот такая вот засада. Стоматолог сказал бы, что штифт соединяет зуб и десну. То, что и так всегда было вместе. Чему и рассоединяться было, это ни к чему. И добавил бы, штифт соединяет все и при все. Вот глядите, они снова вместе. А астроном бы сказал, что пространство штифтом фиксирует время так, что когда осень, очевидно, на моей сетчатке, нескрываемо нежно реет, познающий вашу кожу, кожу вашей перчатки, меня окунает в горячий зной нашего вечно зеленого лета, где мы с вами вместе, и я с тобой, бесконечно вместе раздеты. И я бы сказала, хоть и не астроном, что мой дом в моем сердце, и вы там в нем тот гость, которому очень рады. И как не стоматолог могу добавить, что наплевать на врачебную этику можно с помощью секс-атлетики следующий за поцелуем. Но дабы не слыть детерминистами, пожалуйста, сходу плюйте и на врачебную этику, и даже на истину. И словно в Библии писано, просто целуйте неистово. Ну, это же судьба, ну, я же в прошлый раз... Я 3 своих сегодня читаю, это просто что-то я...
На рассвете, когда в голове звенит и упругое эхо поет в пустоте канон, книги мертвых сжимаются в монолит и сочатся в подкорку живой водой. Память ранних, дымящийся концентрат, сила жизни, ушедших куда-то вдо, за порогом распахнутых в пропасть врат, невесомость, безмолвие, холодок. Память, память, и сколько еще терпеть? Капли сока стекают по коже вдоль и питают дубового стула твердь, и въедаются в прочный бетонный пол, и раскатистым плеском чеканный марш отголоском пощечины жарко стучит в груди, в неподвижную спину да отстреленный патронтаж по натянутой леске заставит тебя идти. Облаков ледоход, точно дрейф литосферных плит, рассеченный рисунок на коже босых подошв, над оставленным городом солнечный парит, и о пыльные рельсы земля разбивает дождь, и чернильным потеком по небу плывет гроза, и латунными шрамами льются, блестят ручьи. Рядом с домом все те же гостиницы и вокзал, и растерянный рупор потупился и молчит. Только леска на стылом ветру свистит, и чешуйками шелестя прорастает сыть. И какие-то воины бились за эту нить, им тогда удалось удержаться и сохранить, и стояли, как водится, ровно плечо к плечу, и дышали всей грудью размеренно выдох-вдох. А потом было тихо, и пепел родных лачуг оседал на чернеющий чертополох. И если ты мог до сих пор сидеть, то встань. Если силы нашлись стоять, иди, и пускай будет поступь твоя легка. Раздумья. Я на перекрестке двух путей. Мне никак не понять, то я герой или злодей. Сотни людей, половина бледей, топят потоком мутных идей. Я всего лишь корабль в океане обмана, пытаюсь убить своего капитана, пытаюсь найти свой секретный фарватер. В своей империи я не император. Мне кратер Луны показался знакомым, пытаюсь найти свою аксиому. Мне кажется, часто схожу я с ума, а может быть, просто болит голова. Прости и забудь, говорят небеса. Все кончено, я закрываю глаза. Спасибо. Красных нет, есть свои. Мне он не нравится, я его недавно совсем написала, но раз уж Костя на стихи любимые закончились. Ну вот так вот, бывает, прикинь, там больше прозы, чем стихов. Я не буду спорить с тобой, потому что с судьбой не спорят. Если небо встало стеной, пробивать его, требовать горя. Но попробуй только сейчас показать минутную слабость. Потеряешь и четверть, и час, раз, внутри ничего не осталось. Спасибо. Один мой друг, маг и пророк, когда-то изрек, за полярный мой круг осветив, ты есть Бог, как и он, и она, как и все, кто живет, каждый сам создает степень близости дна и спасительный плод, и плакучие ивы на даче, чтобы однажды увидеть, встречая рассвет, что на ивах и тени печали нет, и понять, что от счастья плачут ивы, когда в тебе свет. А другой мой друг, тот же маг и пророк, вместо тысячи слов преподал мне урок, за полярный мой круг растопив, что любовь я и есть, как и он, и она, как и все, кто живет. Даже те, кто забыл, но упорно плывет на рассвет, на плоту, на даче, где плакучая ива каждая ждет, что забывший каждый любовь приплывет. Увидеть и вспомнить, как солнце встает для тех, кто от счастья плачет. Решаю пятый круг. И сегодняшний вечер вот было про полярный круг, про спасательный плод. Я вспомнил, что у меня есть стихотворение. Ответ Бальмонту. Вот я рассказывал про поэтическую бойню, кто еще не посмотрел.
была последний раз, ну, что-то типа поэтическая бойня в форте. Фортштайн. Фортштайн, да. Мы там собирались, короче, во тьме, при таких очагах, там, внутри вот этих вот сводов писали импровизации, там, накидались какой-то настойкой, в общем, там вообще, что было, я там были летучие мыши, Пашу вели в какую-то пещеру, в общем, он потом пришел, читал стихи. Нет, там были летучие мыши, вот как у Бэтмена в пещере только. Вот, и, короче, нужно было писать ответ на стихотворение, которое нам принесли в конверте за 20 минут или полчаса. Вот, и мне попалось стихотворение Бальмонта «Мертвые корабли», и оно мне так понравилось. И вот я, короче, написал ему ответ и прочитаю. Птицы холодное небо порвали крылами, спят корабли, волны укрыли с обоих. На берегу наши дома саркофаги, ветер стихает и притворяется мертвым. Нам не спастись, это спускается снег, якорь, язык, тонут во сне моряки. На корабле только один человек, чайки сидят на корме, и непривычно немы. Облаком вьются сны, прорастают в палубу. Трубка и та льдом до нутра набита. Что вы искали там? Клады кусают за руку. И тишина. Море изнанкой вывернуто. В трубку подзорную берег бросается нам же. Льды открываются, словно домашние ставни. Что вы искали здесь? Бездна морская спрашивает. Но промолчали мы. И никогда ей не скажем. Этого ей не понять. Спят в тишине морей остовы кораблей. Рыбы хранят их тайны. Это их царство. И никого мертвей. Чтоб вы сказали им, Бальмонт. Спасибо. Спасибо большое, что пришли, прочитали свои и чужие стихи. Было круто. Увидимся на бойне. Записывайтесь. Вот. Все.